Апрель 2024 года станет для стрельцов временем значительных преобразований и открытий. Влияние Юпитера, покровителя стрельцов, в сочетании с динамичными аспектами других планет, обещает бурный и плодотворный месяц в каждой сфере жизни. Любовь и отношения. Благодаря влиянию Юпитера и Венеры, апрель обещает стать переломным в сердечных делах стрельцов. Этот месяц принесет возможности для значимых эмоциональных открытий и углубления связей. Одинокие стрельцы могут столкнуться с встречей, которая радикально изменит их взгляд на любовь, а находящиеся в отношениях углубят свое взаимопонимание и близость. Карьера и финансы. Под эгидой Юпитера апрель станет месяцем решительных действий в карьере и финансах. Ваши проекты и инициативы могут получить признание, особенно если вы проявите амбициозность и целеустремленность. Планетарное влияние также благоприятствует удачным инвестициям, однако требует бдительности, чтобы минимизировать финансовые риски. Здоровье и благополучие. Важно не упустить заботу о собственном здоровье среди апрельской суеты. Постарайтесь выделить время для деятельности, способствующей восстановлению сил и гармонии, будь то медитация, йога или увлечение, которое позволяет отвлечься от ежедневных задач. Совет месяца. Этот месяц подталкивает стрельцов к использованию их энергии Юпитера для роста и развития в личных и профессиональных отношениях. Примите вызовы, представленные переменами, и будьте открыты к новым возможностям, ведущим к успеху и самореализации. Астрологические события и их влияние на стрельца. Апрель 2024 года обещает стать периодом значительных изменений для стрельцов, предвещая время глубоких личных преобразований и открытия новых горизонтов. Апрельские затмения, солнечное 8 апреля и лунное 24 апреля, оживят ключевые аспекты жизни стрельцов, принеся неожиданные повороты судьбы и возможности для дальнейшего роста. Апрельские затмения – эти астрологические явления вызовут порыв перемен в жизни стрельцов, активизируя их стремление к исследованию и расширению собственных границ. Солнечное затмение. Солнечное затмение 8 апреля акцентирует внимание на путешествиях, обучении и философских поисках стрельцов. Этот период стимулирует начало новых приключений и поиск глубинного смысла, побуждая стрельцов к расширению своих взглядов и исследованию неизведанного. Влияние солнечного затмения на стрельцов. Путешествие и обучение. Предоставляет идеальное время для начала новых путешествий или образовательных курсов, открывая двери к новым знаниям и культурам. Философские поиски. Мотивирует к размышлениям о жизненных целях и личностном росте, предлагая глубокие инсайты и самопознание. Расширение взглядов. Способствует открытию новых горизонтов и переосмыслению существующих убеждений, ведя к личному развитию и обогащению духа. Лунное затмение. Лунное затмение 24 апреля акцентирует внимание на профессиональной сфере и внешних отношениях стрельцов, подталкивая их к исследованию новых профессиональных путей и укреплению общественного положения. Влияние лунного затмения на стрельцов. Профессиональное развитие. Создаст условия для карьерного продвижения и укрепления репутации в профессиональных кругах. Социальная инициативность. Вдохновит на активное участие в общественной деятельности и налаживание новых социальных связей. Образовательное саморазвитие откроет двери к новым знаниям и навыкам, способствуя личностному росту и расширению интересов. Заключение. Апрель 2024 обещает стать для стрельцов месяцем значимых астрологических переворотов, каждый из которых способен принести уникальные шансы для развития как в личной, так и в профессиональной жизни. Важно оставаться гибкими и открытыми к новым возможностям, готовыми принять вызовы, которые окажутся ключом к новым достижениям и глубокой трансформации. Руна месяца для стрельцов. На первой декаде апреля. Ансус. Символизирует коммуникацию, вдохновение и мудрость. Для стрельцов это время подчеркивает важность открытого общения и обмена идеями, что может привести к значительным прозрениям и новым знаниям. На второй декаде месяца. Райда. Эта руна означает путешествие, как буквальное, так и метафорическое. Она мотивирует стрельцов использовать свою любознательность и жажду приключений для личностного роста и исследования неизведанных горизонтов. В третьей декаде апреля. Кенос. Руна огня и творчества
символизирующее пробуждение и раскрытие скрытых талантов. Этот период призывает стрельцов осветить и развить свои творческие способности, что может привести к новым открытиям и самовыражению. Послание Таро для стрельцов. Колесо фортуны символизирует перемену обстоятельств и кармические циклы, напоминая стрельцам о переменчивости судьбы и важности быть готовым к взлетам и падениям. Сила подчеркивает важность внутренней силы, терпения и мужества. Стрельцам предстоит преодолеть препятствия с достоинством и силой воли. Звезда внушает надежду и веру в будущее, обещая светлые перспективы и вдохновение. Призывает стрельцов следовать за своими мечтами и не терять веру в свои идеалы. Предостережение месяца для стрельцов. Избегайте рассеянности и излишней импульсивности, которые могут отвлечь вас от ваших долгосрочных целей. Оставайтесь сосредоточенными и направленными на свои приоритеты, чтобы максимально использовать возможности, представленные этим месяцем. Дополнительные символы апреля для стрельцов. Кристалл месяца. Лазурит поддерживает расширение сознания и улучшает интуицию, помогая стрельцам в их стремлении к знаниям и истине. Цвет месяца. Синий. Ассоциируется с мудростью, честностью и стремлением к гармонии, отражая желание стрельцов к познанию и гармонии с окружающим миром. Девиз месяца. Поиск истины ведет к свободе, подчеркивает стремление стрельцов к открытиям и самореализации через познание нового и неизведанного. Задача на месяц. Исследуйте новые горизонты, будь то через путешествия, обучение или философские размышления, чтобы обогатить свой внутренний мир и расширить восприятие окружающей действительности. Пусть апрель станет для стрельцов временем вдохновения и открытий, наполненным стремлением к знаниям и самопознанию, что приведет их к новым вершинам понимания и личностного роста.